Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы зашли на мой канал, за то, что вы со мной, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Что ждет, что будет с минуты на минуту, со дня на день. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Высшие силы вводят моими руками, пусть скрыто то, что сейчас не скрыто, этого не можем услышать и узнать. Так, ничего себе. Смотрите, прям в самом центре показали вас. Вы везде успеваете. Вы всем на свете занимаетесь. Прям какой-то драйв у вас идет. Смотрите, повышение вашей трудоспособности, повышение вашего внимания, умение сосредоточиться и одновременно заниматься сразу несколькими делами. Будь то работа, будь то какие-то домашние дела, будь то, там, не знаю, говорить по телефону и тут же что-то делать. Вы очень много всего успеете сделать. Вы действительно на каком-то позитиве, на какой-то волне, настроение хорошее, вы все успеваете, у вас все получается. Ну, молодец, просто молодец. Всем и вся уделите внимание. Все успеете, все сделаете. Смотрите, здесь кто-то стоит, аж рот открыл, восхищается вами. Восхищается, еще и кому-то успеете помочь. Ну да. Вы молодец, вы молодец. То ли вы выспались, то ли в принципе, да, что-то хорошее происходит в вашей жизни. Ну, прям прет. Энергетика, тьфу-тьфу, из вас прям прет. Так, еще буква В. У вас вышла большая, красивая, вправо смотрит. Либо это человек на букву В, либо место на букву В. Смотрите, по длинной ноге буква, птица, как приглашение вы получите, да? Человек на букву В вас позовет, пригласит. Может быть, место, да, вы пойдете в это место на букву В. Вы очень хорошо проведете время. Вам будет приятно там побывать, либо приятно, что человек вас пригласил. Вообще вы там окажетесь как в центре внимания. Да? Вот все будут на вас смотреть. Если вас зовут на букву В, ой, вы на расхват. Очень много людей просто вот к вам, на вас, для вас. Да? Вот каждый будет стараться перед вами, не знаю, как-то выслужиться, обратить ваше внимание на себя. Прям в центре внимания вы правите бал. Хороший момент. Так, и еще. Здесь какой-то замысел у вас, я вижу, как идея придет, либо вы давно уже хотели это сделать. Найдете время для того, чтобы чем-то кропотливо позаниматься, чтобы все проверить, все сделать правильно, к чему-то подготовиться, либо что-то подготовить. Прям так усердненько будете заниматься, и вы знаете, выйдет очень шикарно, просто замечательно выйдет. У вас все получится. Вот, у вас все получится, все, что задумано, то получится. Причем получится гораздо лучше, ярче, результативнее, чем вы, например, предполагаете. Вы знаете, вот смотрю на эту отсыпку, такое время идет в вашу жизнь, когда вы, ну как птица в полете, понимаете? Вы и все видите, и все знаете, везде успеваете. Ничто не скроется от вас, от вашего глаза. И смотрите, все идет к вам, для вас все идет. Благословенное какое-то время для вас. Так, еще мужчина. Мужчина в женском платье. Смотрите, вы все разные, да, вы все разные. У каждого отыграется по-своему, но я вам сейчас пару вариантиков накину. По первому варианту, когда мужчина в женском платье, это значит, что он меняется с женщиной местами. То есть мужчина может на себя взять женские обязанности, там, будь то готовка еды, там, уборка, не знаю, стирка, глажка, да, вот как женщина себя проявить. И также, если в глобальном смысле, да, мужчина может отступить на второй план. То есть женщина, надев штаны, станет главой семьи, а мужчина в платьице, да, вот как номером 2. Вы меня извините, это, конечно, некрасиво звучит, но вот как-то так идет.
Мужчина начнет уступать женщине. Мужчина начнет плясать под дудку женщины. Мужчина поступит со своим вот местом. Так, и еще стрела. Стрела согнулась. Согнулась, как выгнулась даже. Не просто согнулась, а выгнулась. Кто-то в вашу сторону метнул то ли копье, то ли стрелу. И эта стрела, она, согнувшись, выгнулась и полетела в обратную сторону. Кто-то из ваших недоброжелателей хотел нанести вам болезненный удар в спину. Но по стечению очень хороших обстоятельств не вышло и не выйдет. Эта стрела вернется к тому, кто ее запустил. Вот здесь уж точно возмездие настигнет нехорошего человека. Мне вообще идет образ личности, которая носит маски, которая, как скрывает свои истинные намерения, истинные отношения. Знаете, как лицо улыбается, а за спиной, значит, ножи натачивает. Ну ничего, удар не получится. Нанести вам какой-то ущерб тоже не получится. Скорее, человек сам же от своего оружия и пострадает. Ну, как говорится, что посеешь, то и пожнешь, да? Ну и слава богу, что с вами плохого не будет. Так, здесь у вас филин сидит. Филин при луне, в полнолуние. Какая-то тайна, какой-то секрет, то, что давно прятали, то, что давно скрывали. Вам станет об этом известно. Кто-то узнает, что есть тайна, секрет, а кто-то уже и разгадку получит, да, либо ответ получит. Именно идет полнолуние. Да? Так что, мои хорошие, не пропустите, будьте внимательны. Сова светлая, то есть плохого не будет, но что-то важное, нужное, либо, как бы сказать, да, дополнение, какой-то элемент, которого не хватало, да, как ответ на вопрос придет. Филин, видите, небольшой, но при полной луне сидит. Так, еще за что-то вам деньги будут предлагать за какую-то работу, за какую-то услугу. Деньги как обещание, либо деньги как мотивация. Да? Вот ты там что-то сделай, я тебе денег дам. Либо там поработай сверхурочно, я тебе больше заплачу. Смотрите, здесь совет очень классный идет. Берите наперед. Либо хотя бы аванс берите. Потому что здесь, такая, знаете, рука жадная. Вам могут пообещать, вы работу сделаете, а потом вам скажут, знаешь, у меня сейчас нету, давай там попозже тебе отдам, да, в следующем месяце, а может быть в следующем году, а может быть в следующей жизни лучше. Да, вот такой момент не очень приличный, не очень хороший. Поэтому берите аванс, а лучше берите сумму наперед. Вот это как, чтобы в дураках не остаться, да, либо вот эту жадину, чтобы не потешить. Так, еще что-то вы будете печь. Вот либо хотите что-то спечь, либо хочется чего-то печеного, либо дети, например, попросят. Там, дети, внуки, может быть, кто-то, любимый человек попросит. Да, вот с тестом будете работать. Слушайте, тут какие-то кренделя, куличи, что-то шедевральное идет. В этот раз настолько вкусно получится, аромат будет стоять, не знаю, на всю улицу. К вам даже соседи могут заглянуть, да, в надежде кусочек вкусняшки получить. Запоминайте рецепт и запоминайте все, как вы делали, да, последовательность действий. Поверьте, этот рецепт, эта выпечка, чем бы это ни было, оно вас прославит. Вот поверьте, прославит, и люди будут долго помнить об этом, говорить. Шедевр. Вы создадите шедевр. А я вам скажу, в чем секрет. Секрет в вашем хорошем настроении, в вашей этой невероятной позитивной энергетике, которая из вас просто прет. Так, еще могут быть проблемы со сном. Прерывистый сон, либо какой-то короткий сон, да, то есть за какой-то короткий промежуток времени человек может выспаться. Это нормально, главное, что вы себя будете очень хорошо чувствовать. Меньше спите, больше успеете сделать, да. Так, еще какой-то мужчина из прошлого тянет к вам руку, причем рука такая, знаете, сухая, грязная, помятая. То есть, может быть, обратиться за помощью, может быть, человеку прям совсем хреново, да, вот вспомнит о вас, о вашей доброте, о том, что вы заботливая, о том, что вы такая добрая. Он с чем-то к вам тянется, с каким-то вопросом, предложением, либо просьбой. Смотрите, эта рука, она вам сейчас ни к чему. Человек абсолютно токсичный, пессимистичный, он тянет вниз.
он тянет вниз. Я понимаю, что вы добрая женщина, понимаю, что у вас сердце доброе. Но здесь рекомендация лучше эту руку отклонить. Отклонить, вот так сказать. Иди, нет, мне не до тебя, не хочу, не буду. Ну, такая вот прям нехорошая рука. Так, еще машина. Машина. А кто-то на машине вам будет то ли помогать на машине вас катать, то ли куда-то вас отвозить, подвозить. Может быть, на свидание на машине отправитесь. А может быть, вы учиться будете водить автомобиль. Да, ну такая машинка хорошенькая. Вам приятно будет кататься на этой машине. Прям очень понравится. По хорошим делам вы поедете. Вот. И не сомневайтесь, хорошая машина, добрая машина. Только смотрите, избегайте каких-то вот как пробки, не пробки, что это может быть строительство на работе, может быть, когда перекрывают дорогу. Вот там можно попасть в очень серьезный затор, либо попортить себе нервы, да, какими-нибудь там, не знаю, кусками чего-то, что валяется на дороге, да, машина может немножечко побиться, или вам будет казаться, что она побилась. Да, в такие места старайтесь не ездить, они нехорошие. Так, еще мужчина куда-то будет собираться, одеваться, готовиться, может быть, в командировку едет, может быть, там, на собеседование идет, может быть, еще по каким-то делам. А девочки, он у вас немножко неряшка. Вы меня простите, это не в укор вам, это скорее всего к нему. Да? Он на некоторые вещи смотрит, извините, сквозь пальцы. Он может себе позволить там, одеть, я не знаю, там, дырявый носок, либо там, несвежую рубашку. Да? Проследите, чтобы он был прям у вас красавчиком, чтобы хорошо и приятно был, чтобы хорошо и приятно от него пахло, и чтобы он хорошо и нарядно был одет. Там действительно что-то судьбоносное произойдет. Ему могут предложить шикарную работу. Ему могут предложить просто, вау, контракт, да, такой, о котором люди мечтают. Возможно, также он с кем-то очень крутым может познакомиться. Но если человек неприятный, если от него плохо пахнет, понятно, что к нему никто не подойдет и никто не будет с ним дело вести, да, и общаться. Это просто неприятный. Даже эстетически, да, вот не хочется. Вот, наряжайте своего мальчика, да, наряжайте своего мужчину, поверьте, вам воздастся. А то он без вас как без рук. Так, и еще. Что-то вы будете откладывать, перекладывать и даже, возможно, выкладывать. Да, что-то вы вот прям от себя так отталкиваете, как ненужное сейчас. И то, что вы можете, например, сделать чуть попозже. Это очень правильное решение. Лучше сейчас выбрать то, что главное, то, что основное, то, что вам прям необходимо здесь и сейчас, чем себя просто загрузить какой-то ненужной работой. Либо потратить все деньги на то, что можно, например, купить попозже, либо сейчас вы в этом не нуждаетесь. Опять же, выбирайте себя, выбирайте свою перспективу. Не нужно вот идти в разнос, в разлет. Это действительно человека делает слабым, нервным, истеричным и вот таким, знаете, тревожным. Да? Вы все делаете правильно, никого не слушаете. Вам сердце подсказывает, вам ваша интуиция подсказывает, что вам нужно, либо необходимо, а от чего вы можете отказаться. Вот живите по этому наитию, живите по этой чуйке. Поверьте, оно вас не подведет. Так, еще что-то интересное, очень-очень интересное, во что вы просто вольетесь. Либо это какой-то интересный разговор, либо это какой-то коллектив, либо это какая-то книга, сериал. Может быть, какое-то даже действие. Во что-то вы вливаетесь, причем вливаетесь с головой. Вам очень это нравится, как залипаете на этом. Оно не только нравится, оно еще чем-то полезное, либо в чем-то будет вам полезно. Например, да, какие-то люди разговаривают, вы к ним подошли, с ними общаетесь, вам интересен этот разговор, вы вливаетесь в это маленькое комьюнити, вы узнаете очень много полезной информации, вы знакомитесь с интересными людьми. Да, в будущем эти люди могут пригодиться. Хороший момент. Так, еще. Весы поломаны. Может быть, в прямом смысле вы занимаетесь торговлей, и весы могут сломаться. Либо вы куда-то пришли, где продают товары на развес, я не знаю, там продукты на развес. Весы могут быть поломаны. И также момент справедливости. Да? Как справедливость, она не торжествует, потому что весы поломаны, потому что есть какой-то, может, тайный умысел, либо сбой в системе, и так может отыграться. Знаете, когда вот вроде и закон хороший, но работает против людей.
Да, с этим вы можете столкнуться. Смотрите, но если это техническая поломка, да, ее можно исправить. Если это проблемы, ну, например, там, законотворца, которые пишут какие-то бредовые законы, вроде хотели как лучше, а получилось как всегда. Но здесь нужно бороться за свои права, отстаивать себя. Это важный момент. Нельзя мириться, нельзя с этим мириться. За это нужно бороться, либо с этим нужно бороться. Так, еще какое-то странное строение, здание какой-то круглой формы, округлой формы, не знаю, может, овальной даже формы. Что-то вы туда идете на ватных ножках, переживать очень сильно будете, как не уверены в себе. Придете, очень классную женщину там встретите, такая веселая, хохотушка, улыбка у нее красивая. И эта женщина к вам отнесется, не знаю, лучше, чем к родной. Вы настолько поразитесь, скажете, ё-моё, вот всю жизнь живу, да, и чтобы ко мне так чужой человек отнесся. Прям вспоминать ее будете не то что добрым словом, не знаю, в молитве будете ее вспоминать. Какая хорошая, добрая женщина. Очень душевно отнесется. Чем сможет, тем поможет. И даже больше. Вот, так я вам скажу. Приятная, приятная, хорошая, хорошая. Она вас прям, знаете, как мамочка на руки возьмет маленького ребенка и все для вас делает. Так, еще девушки, женщины. Мужчина нравится, симпатия. Смотрите, этот мужчина играет вам на нервах. Будет момент провокации. Вот серьезно вам говорю. Это именно провокация. Я вижу, что у вас симпатия взаимная и достаточно сильная, но вы оба какие-то, ну, такие, не знаю, нерешительные, либо не хотите навязываться друг другу. Здесь мужчина может попробовать вас провоцировать через ревность. То есть будет подкатывать на ваши глаза к другой женщине. И на ваши смотреть, да, как вы там реагируете. Конечно, это глупо, это абсурдно, но тем не менее он это будет делать. Это провокация для того, чтобы вы, я не знаю, там как-то высказали ему, либо двинулись в его сторону, либо проверить, нравились, либо нет. Девочки, это детские игры, и хватит на это терять время. Если вам мужчина нравится, почему бы вам ему не намекнуть на то, что он вам нравится? Да, можно улыбнуться, можно подмигнуть, можно, не знаю, что-то у него спросить, да, чем-то поинтересоваться. Хватит играть в игры, надо жить. Жить по-взрослому. Девчонки, здесь все в ваших руках. Не надо доводить, да, мужика до такого иступления, что он пойдет на провокацию. Кстати, кто в паре в браке, если вы давно не уделяли времени своему мужчине и превратились просто в каких-то, не знаю, там, друзей либо соседей, ваш мужчина тоже может пойти на провокацию. Ну, типа с какой-то женщиной там начнет переписываться, либо по телефону говорить, либо еще что-то сделает. Ну, понимаете, у него фантазия еще та, да, может делов наделать, и вы можете разругаться. Хотя бы, не знаю, улыбнитесь ему, поговорите о чем-нибудь. Просто посидите вместе, посмотрите какой-нибудь фильм. Да, может быть, вкусняшку ему какую-то приготовьте. Объясните, что мне сейчас вот некогда, у меня мысли чем-то глобальным заняты, либо я чем-то глобальным занимаюсь. Надо говорить, надо объяснять, иначе вон, провокация. Так. Кто-то может прийти в ваш дом, тот, кого вы не ждете. Причем, ну давайте так, нежеланный гость, да, назовем так, нежеланный гость в вашем доме. Может быть, даже это не ваш гость, может быть, в гости придут к вашему супругу, либо к вашей маме, либо к вашему ребенку кто-то придет. Человек действительно с такой дурной энергетикой, и какая-то еще дурь в голове у этого человека гуляет. Человек, способный на какие-то неприятные действия, на шкоду, на вредительство и даже на воровство. Вот, вам такая рекомендация на ближайшие там, пару деньков, да, 3-5 дней, вы там самые красивые ценные вещи куда-нибудь подальше, желательно под замок. Потому что мне не нравится этот гость, он даже может прийти в ваш дом, когда вас дома не будет, натворить вам там делов, а потом давай-ка, ищи, когда кто украл, да, либо кто побил, кто поломал, куда делось. Поэтому, пожалуйста, примите меры. Все самое красивое, близкое, дорогое вашему сердцу, ценное, все спрячьте, перепрячьте, не знаю, под ключ закройте. Это будет правильно. Так, еще момент связан с вашим здоровьем. Ноги. Почему-то ноги болят, крутят, ноют, выкручивают прям ноги. Но это что-то на погоду. Погода и какой-то образ жизни, знаете, может быть, вы
долго, много сидите, может быть, у вас там лимфоузлы передавливаются, может быть, там эти лимфотоки у вас передавливаются. Хоть немножечко делайте, давайте своим ногам зарядочки. Не надо там много каких-то упражнений сложных, да, которые требуют там и специальную одежду, и специальную обувь. Вы банально можете выйти на лестничную площадку, если живете в многоэтажном доме, и вот между этажами походить по ступенечкам, да, вверх-вниз, вверх-вниз. Давайте зарядку, крутите ножки, вверх их поднимайте. Вот прям что-то вижу нехорошее с ножками, болят очень сильно. Вот. Что касается погоды, может быть, какие-то крема, да, согревающие применить, но могут болеть и выкручивать. Смотрите, вижу перед вами какую-то очень сложную задачу. Я бы даже сказала, задача со звездочкой, да, повышенной сложности, и вам придется ее решать. Рядом с вами нет человека, который способен вам помочь. Не потому, что люди не хотят, а потому, что люди не обладают достаточными знаниями. Вот, вы, мои хорошие, ищите ответы, советы, подсказки. Вот мне идет, что где-то как в зеркале вы должны искать. Но зеркало — это обычно что у нас? Монитор компьютера, да, либо этот телефон, смартфон. Ищите там. Ищите там, и вы найдете. Вы не найдете ответ, вы найдете подсказку. Либо найдете, может быть, какой-то алгоритм, который вы сможете применить, да, к поставленной задаче. Но вы справитесь. Кстати, это займет несколько дней. Несколько дней, даже, может быть, чуть больше, чем несколько дней. Но главное, не сдавайтесь, не отступайте. Если не вы, то никто. Только вам по силам исполнить, либо решить, найти развязку решения этой задачи. Так, еще вот ребенок стоит, и благодаря ребенку вы что-то будете получать. Ну, например, деньги, либо какую-то помощь, какие-то, может быть, я не знаю, там, вещи, продукты. У всех по-разному отыграется. Может быть, и ребенок что-то заработает. Да? Сейчас вон дети какие, блогеры всякие, может заработать деньги в интернете. Но вот что-то идет благодаря ребенку. Я вижу, что вы будете хвалить своего ребенка, обнимать, целовать, гордиться своим ребенком будете. Это замечательно. Так, ребят, кто у меня работает? Работает, например, в коллективе, да, коллектив у вас большой, может быть и небольшой, да, ну вот несколько человек, либо там группа людей. Так, у кого-то явно будет то ли день рождения, то ли какой-то случай, да, вот будут собирать людей. Либо громко рассказывать о своем каком-то событии. Смотрите, человек очень-очень хвастливый, человек, знаете, пустобрех, да, вот говорят про таких, пустобрех. Вот, не берите близко к сердцу, потому что человек все разрисовывает в каких-то невероятных оттенках и гаммах. На самом деле все очень по-другому, абсолютно по-другому. Не надо верить на слово. Это первый момент. Второй момент. Человека в вашем присутствии могут хвалить. Ну, например, у человека день рождения. Его могут нахваливать, хвалить. И вам может стать обидно. Вы скажете, ну я же знаю этого человека, но руки из жопы, извините. За что же вы его хвалите? Его хвалят только лишь потому, что так принято. Вот, тоже не принимайте близко к сердцу. Вот, там все такое, знаете, белыми нитками шито. И, ну, типа хорошие манеры, не знаю. Человеку сделать приятное в день его рождения, да, похвалить его, хотя хвалить не за что. Вот, не принимайте близко к сердцу. Так, еще у вас початок кукурузы. Это очень хороший знак. По кукурузе всегда идет достаток, прибыль, опять же, какие-то богатства, да, могут быть по кукурузе. Он у вас в левой стороне. Вас кто-то будет звать за вот этим початком кукурузы. Смотрите, это хорошее перспективное начинание, но, к сожалению, оно не этого месяца. Это, скорее всего, следующий месяц, а может быть даже серединка следующего месяца, когда вы эту кукурузу сможете все-таки добыть. Вот, готовьтесь к тому, что должно пройти какое-то время, и могут быть какие-то отсрочки, да, переносы дат, отодвигание дат. Это нормально, это не подстава, это не обман, ну вот просто оно технически именно так выполняется. Так, еще. Здесь какая-то травма мне идет, травма ваша, либо, может быть, близкого человека травма. Какие-то прогнозы не очень такие, знаете, радужные, не очень перспективные. Смотрите, во-первых, с правой стороны все пройдет и это.
То есть человек может восстановиться сам, без каких-то ухищрений, аппаратов, препаратов, не знаю, там, физиотерапии. Да, там достаточно как-то разминать, может быть, это место, либо какую-то там минимальную зарядочку проводить. Да, на это уйдет время, причем времени уйдет много, но как бы оно все решаемо. Кидаться во все тяжкие, как говорится, да, вбухивать огромные суммы денег на лечение, в этом нет никакого смысла. Не будет позитивного результата, не будет. Здесь именно тот случай, когда эту травму время лечит, понимаете, время должно пройти. И плюс какая-то минимальная, не знаю, там, массаж, подергать, да, смотря что болит, смотря где травма была получена. Со временем все заживет, пройдет и будет лучше, чем прежде. Поэтому, пожалуйста, держите себя в руках. Понятно, что хочется как можно скорее, особенно если это любимый человек, да, там, помочь, вылечить. Здесь время, и времени достаточно много, к сожалению. Но с другой стороны, все восстановится лучше, чем прежде будет. Вот, чтобы вы не паниковали. Так, и еще я вижу у кого-то из вас очень удачное стечение обстоятельств, очень удачное для вас. Случайным образом, да, в рандомный день вы попадете в очень хорошее место, где вы что-то можете получить, добыть, где-то себя проявить, да, себе заявить. Здесь вас точно ведет ангел, ошибки быть не может, приведут именно туда, куда надо, и получите вы именно то, что заслужили. Вот, так что ничему не удивляйтесь, ничему не сопротивляйтесь, и пусть вам действительно вот так вот шикарно повезет. Так, мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.